Что же, снова разговора. Мы перед Грэмом и Зорой снова расскажем им о том, что мы делали. I'm telling you, the Van Noys are fine. Bullshit, Graham. They don't just abandon orders, and they weren't at the ruins. Where in this sulfur-sodden hellhole did you send them? They're on a very important... we'll continue this later. Welcome back, Captain. Так, не используй меня как предлог убежать от важного разговора. Thank the Eternal that someone's got some sense in their head. Carlotta usually schedules the next drop during the meeting. When's she coming? The board must have gotten a hold of him at last. This cuts off one of our only 2 supply lines on Monarch. Sanjar, old friend, you're about to cross a dangerous line. About to? That idiot just declared war. We will deal with his subversion later. For now, we must redouble our efforts to spread the truth to the colony. Божечки. I've already sent a team ahead to scout the press. One of our best. Meet them there and find out if they've been successful. You sent the Van Noys there, didn't you? Oh, for fuck's sake, Graham! We needed them in the ruins. Our people died out there. They went willing to fight for our cause. We need reinforcements. We need new recruits. The Van Noys saw the printing facility with the same importance as I. You're lucky they don't have airlocks on Monarch, or someone would have helped you into one by now. I have the utmost confidence in their abilities. Friends, we must have faith that the men and women we recruit can handle the duties for which we recruit them. Шуточка про шлюзы — это из... божечки, вылетела из башки, из Mass Effect. Yes! You're damn right he could have. But he's so obsessed with preaching that he's become blind to our actual problems. Look, just... If the Van Noys are still alive, get them out of there. With Sanjar pressing the issue like this, I have a feeling we'll need them. All right. Пойдемте спасать людей. Итак, далеко ли нам топать? Большой вопрос. Угу. Как-то надо будет пересечь реку, вот, наверное, отсюда. Снова мы отправимся и... Didn't realize you were an ex-con, Vicar. Technically, I was a priest, not a prisoner. Oh, so you could leave whenever you wanted. No, I had to fulfill my duties first. Then you had a sentence. Так, да, правильно, идем. Not exactly. You just got a lot more interesting, preacher. Главное, что он перестал быть уродом, как ты и просила, Элли. В общении с Максом до его, скажем так, просветления было мало приятного. Опять. Our victory, their defeat. Опять пыхтять там. Никакого уважения к врагам, да-да-да.
Что это? Это все серо, что ли? А, мы здесь уже были. Все понятно. Все понятно. Все понятно. Так. Да. Правильным путем идем, товарищи. И... Так, рожа. Nice and easy. Да. Викарий, не споткнись. Here they come. But I won't have any new battle scars. Так. А здесь... Уй. А! Да, мы тут тоже были, мы спасали тут Хаксли. Да, иди туда. Quickly executed. Их там двое. Да, ребята, двигайтесь. Так, я вас быстрее сниму. Ну, так ведь гораздо веселее. Хотя и Месиловка тоже веселое дело. Так. А кто там еще? Здесь мы Хаксли вытащили из передряги, насколько я помню. Где тут? Ой! Хоть не смотри. Что сам же и натворил. А что тут в компе? Храм. А, все. Мы же все тут и вычистили. Да, тут ничего интересного нет. Все вычистили, все сперли. Все, что могли, сделали. Кто-то где-то пищит. А, вон дрянь стоит. Спасибо, малыш. Ты спас мне жизнь. Да, сохранимся в честь этого. Отлично, ребята, идем. Теперь никто не пыхтит. Ёлки-палки, какой кошмар. Да. Ух, пушка, да? Так, правильно мы идем вообще? Нет, мы не в ту сторону идем, нам надо куда-то туда. А куда туда?
got problems. That does it. Time for a drink? А есть что выпить-то? Ой. Ладно, обыскивать. Обыскивать траву в поисках трупов я не буду. Good thing we came along and decided to help. Да. Мы просто посланники Божьи. М? Кто рыдает? А. Здрасте. Hope you're here to help. We only got so many bullets left, and I ain't keen on using one on you. I appreciate the sentiment, stranger. But we can't leave without patching these guys up. Acker here is bleeding out, and Jensen can't see straight. Our medic has got our trauma kit, but we got separated. We ain't seen him in a couple of hours. My professional medical advice is to get out of here as soon as possible. Bleeding might kill him, but rats definitely will. How many years of medical school went into that word of wisdom? Sorry. We appreciate the assist. We just need to find our medic so we can do exactly as you say. Get the hell out. Yeah, on account of giving him the order. He's searching the old settlement to the north of the press. Угу. Хорошо. Мэй и Август. А я им помочь не могу? Move along. О, Hey. бедная баба. Ладно, пошли. С удовольствием. Will be over quick. Ай! Ой! Ладно, простите. Обычно я более меткая. Это, конечно, неправда, но ванное не обязательно об этом знать. Так. Хватит тут верещать. Мерзкие твари. Жрете тут, да? На. Отлично. Викарий, поднимайся, милый. Еще слишком много речей ты нам не сказал. Да, кажется, это он. Уже без башки. О, нет, это другой. Бедный. Так. Давайте выпроводим этих ванноев, раз они так нужны где-то в каком-то месте там. И пусть топают отсюда. Any luck out there? Но не у вашего медика. Oh, fuck. Well, that's better than nothing.
Thanks. We'll head out as soon as we're patched up. Так, а мы отправляемся к станку. Прям как балерины. Издательство ТР-1. Ну-ну. Тут будет весело. Ай, Грэм. Ай да Грэм. Ай да ну. Кто здесь? Рапты. Прекрасно. Кто хотел, тот сейчас получит. Сядь. Маска для лица, конечно. Самое время сделать масочку для лица. Ну а что? Так, и тут никакой красоты не придумаешь, да? Только на пролом переть. Ну давай, давай. Оп. Да, лучше было бы отстреливаться отсюда. Ага. Давайте починимся. Да-да-да. И сохранимся. Но это было весело. Так. Кто-то еще здесь остался, правильно? Ну, Грэм, ну ты людоед. Да, они здесь. Ай. Главное, что вы поправились, мои дорогие. Мои дорогие друзья. Погнали дальше. Что здесь? Что?
Мы покидаем планету. Ну, так. Лишает статуса планеты, пригодной для работы. Да. Все. Здесь больше искать нечего. Тут. Тут. Ага, ясно. Ребятам выдать. Так, отлично. Что у нас еще есть? А, все. Кто-то говорил, что рапты воняют как дешевый одеколон. То есть постоянно шипром от них несет, что ли. Не самый плохой запах. Ну, если так вообще из чего-то выбирать. Ах, бедолаги. Да, я всегда иду направо. И... Ой, блин. На это даже смотреть страшно. Не свой руки не протянешь, ноги. Ух, великолепно. И есть верстачок. Это мы продадим. Ну, Грэм, ну, Грэм. Ох, и нравы у этого проповедника. Так, куда нам теперь опять в Амберхайтс? Пошли раз поговорим. Есть нам о чем поговорить с ним. Is one healthy if they are well adjusted to a sick society? Ну, If you'll just listen. No, no more listening, no more preaching. We are losing people left and right. We need to act. Enough, Zora. I'm not putting the torch to innocent people. Do you want to bring the board's cruisers and gunships down on us? Captain, apologies, but our situation grows dire. Our people talk of foolish endeavors. What news do you bring? Excellent. Did you find the Vanois? Thank the Eternal. We're one step closer to bringing the truth to every man, woman, and child in Halcyon. замечательно. For now, you can tell Hiram that I'll stop using Devil's Peak. Замечательно. From the pits of our eternal souls. Thank you, Captain. Красиво. I have much to do. Articles to write, sermons to ponder. We live in such an exciting time. Let's talk later. Hey, I need to see to the wounded, but drop by the clinic when you can. I want a word. Конечно. Вот с Зорой я обязательно поговорю. И давайте как раз туда дойдем и подождем. Ай, черт. Постоянно туда пытаюсь занырнуть в бар. Не знак ли это свыше. А здесь еще был парень на входе, которому можно рассказать, что мы все дела поделали. Починили, что-то там поломали или наоборот помогли. You're that lady that's been helping us, ain't you? Да-да. Didn't figure I'd get to talk to you. Thanks for what you done. Welcome to the heart of Iconoclast country, sister. Так, давайте еще раз When the поговорим. monarchists wanted to settle down and play nice with the board, Graham was the one that took a stand. He's the reason we're here, breathing free air. Zora's our best sawbones. Nearly every soul here owes her their life. She's got funny ways, but they work. Угу. Well, sure.
It's on account of how we all work. No iconoclast makes another do as they say just because. You gotta convince them. Oh. That Gрэma and Zora argue all the time just says the process is working. Vigorous intellectual debate. You see? Угу. Ну ладно. Главное, что мы просто все сделали, что могли. Ай, не будем хвастаться, раз уж не судьба. Пойдемте к Зоре. Hey, Captain. I need your help. And we ought to Okay. keep it hush-hush. You know about what happened here, right? The history of Amber Heights? Да. Famous pirate raid, right? A little messy for my tastes, but those guys were in and out like pros. Right. Common belief is that the pirates fled to an old relay station that had already been abandoned, but nobody could find them. The station's locked up, but one of my people found an old data cartridge in a nearby rat nest. It's mostly corrupted, but I pulled a couple codes off of it. One is the code to the Amber Heights gate. I don't recognize the other, but it's similar. I bet it opens a door. Как Right. так? The access codes to Amber Heights. What gets me is, if this belonged to the pirates, that means they knew someone there. If someone gave them the gate code, all those deaths, Captain, all that blood is on their hands. Так. Just a warning. The area is infested with mantisaurs. I'd send some help, but we're, preparing for war. Appreciate it. Here's the code. If it works, bring back anything you find. Supplies are best, but information's good too. If someone was behind the Amber Heights massacre, it'd give a lot of people around here some closure to find out who and string them up. Good luck. Watch out for the Taros. Оф. Интересное замечание про птероскатов. Вот с ними мы мало еще взаимодействовали. Но они те еще противные летучие твари. Ладно. Я, пожалуй, приготовлюсь к нашему путешествию. И встретимся уже, наверное, на задании с инфоброкером, потому что вот эту я считаю, можно сделать и за кадром. Поиск данных, прокрадывание сквозь толпы мародеров, вернее, отстрел мародеров и прочих, и живности. Это, в принципе, одно и то же. Здесь геймплей мало отличается.